Телефон молчит второй час. В груди что-то стягивается плотно, нехорошо. Это любовь? Но тоже сжатие с той же плотностью. Ты чувствуешь, когда сообщение наконец приходит. Тело реагирует на перепад, не на человека. На разницу между тишиной и сигналом. Человек, который отвечает всегда, перепада не создает. Поэтому почти не создает ощущения. Отсюда один шаг до вопроса, который ты уже не задаешь вслух. Почему рядом с ним пусто? Потому что пусто и спокойное – это теперь одно. Не потому что с тобой что-то не так, просто ты живешь в другом режиме. Тишина без угрозы считывается как тишина без смысла. Тот, кто не причиняет боли, не регистрируется как присутствие. Он стоит рядом, и в груди ничего не стягивается. Ты уйдешь не потому, что с ним плохо, потому что с ним тихо.